Зимушка, зима. 13 марта. Просто все в сугробах. Вот так. К школе такой небольшой проходик. Дорога вся просто. В сторону раскиданы сугробы. И снег еще будет идти неделю. Неделю, каждый день снег. Да. В общем, частный сектор постарались почистить трактором. Вон выше забора просто снежные кучи у людей. Выше забора. Река вскрылась. Но, видимо, с Ильменя еще весь лед не принесло. Неизвестно, каков там Ильмень. Ну а вот с этой стороны частный сектор заканчивается и кончается он кучей снега. А люди, кому надо идти, могут себе и протоптать, как говорится, тропинку. Вот. Все. Зона уборки закончилась. Вот такие вот условия. О, смотрите просто, как запорошен мостик. Даже не скажешь, что там провал такой. Ну и тут пешком перемещаться очень тяжело. Гаражи! О, какие козырьки снега. У кого нет снега, забирайте. Забирайте быстренько. Прямо. Нам уже не надо этого добра. Ну как? Отлично. Хочу еще. Еще хочешь? Давай. Мне вылезти надо. Вообще не проваливается на такой большой площади, нормально, да? Я загар получаю. Весенний, теплый. Отлично. Да. Я могу еще завалиться? Сейчас сама завалю. Ну вот так вот. Без лыж. Интересненько. Все, что ли? Ну, что ты так говоришь? Очень рыхлый снег. Ну а что? Очень прикольно. Какая палочка. Смотри, какая палочка. Смотри, какая палочка. А? Ай, какая палочка. Ай, какая палочка. Ой, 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 ой. Ой, какой игривый. Ой, какой. Ой, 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 ой. Палочку берет. Он захотел украсть палочку с другой стороны. Какая палочка, да? Вытащить палочку. Тупо. А? Ну-ка, спаси ее. Сейчас тебя спасут.
Ах, хозяйка зовет. Не может принять решение. Это на подложку. На доме маленьких побольше положить. Огонек. О, ветер стих отлично. На время, и солнце выскочило. Погода вообще жуткая. Просто жесткая погода. Кошмар. Чтобы не прожечь. То солнце, то набежит просто ветер жутчайший. Пытается облака согнать в одну тучу и снова сыпануть. Метр снега, наверное. Метр, еще метр. Ну, слава богу. Со мной не Начало все пропадешь. получаться. Все, дело пошло. Ой. Сейчас еще чуть найдем. Зима, уходи. Зима, уходи. Зима, уходи. Бросай масленица. Зима, уходи. Что мне приходится делать? Мне приходится обратно идти по своим следам. Потому что совсем новые проваливаться неохота. Вот так вот и живем. Все равно я что-то провалилась там. В ботинок. Да ничего, ничего. Чей-то мусор тут. Надо сжечь. Подснежник. Мусор подснежник. Фу. Разогревается. О, совсем хорошо. Зашипел еще. Нифига, я тут провалилась почти до пояса. Там где-то земля виднеется. О, вообще просто вот так вот, нормалек так унесло. Опа, а кто-то достал сардельку. Колбаску, сардельку. Здесь побитый жизни термос. Тянущая рука. Прям все здорово. Прям каждый предмет ставишь, а он проваливается. Красота. Не хватало немного такой романтики походной почувствовать. Никуда не выехать, через день дела. Ночевкой никуда не пойдешь. Уже не вмоготу дома сидеть. Работа, дом, работа, дом. Палочка освободится. А них нельзя. Чего это нельзя? А палку нельзя. Комната поставки.
вкуснее с угольками. Конечно. Шкурка обгорит. Все равно жарить не буду. Правильное место.